Вход, двухкомнатная квартира, аквамарин. На двери будет шкафчик небольшой, чтобы все вот это запрятать туда. Тут датчик, Wi-Fi, что-то еще будет. Переходной выключатель. Мозаика, плитка, камень, ну все понятно, обои. Светодиодная подсветка, карниз. Ванная. Шкаф-купе здесь станет от пола до потолка. Здесь будет шкаф с зеркалом. Все это запрячет тоже, всю электрику туда. Здесь обувница выкатная будет. Туалет. Там кухня. Шкаф тоже встроенный будет. Таз вниз пока. Ну вот, наращивать приходилось вот это вот расстояние 35 сантиметров сделали. Должны были вот здесь вот повесить смеситель. Здесь вот люк. Стиральная машина. Мы сейчас светильники собирать будем. Потолочники доделывают свою работу и вешаем светильники. И все, мебель. Ну, хотели обои пожелтее, но что-то выбрали артикул, а он, оказывается, какой-то коричневатый здесь по факту оказывается. Зато к дверям очень хорошо идет. Там дальше спальня, здесь гостиная. Диван, стол здесь рабочий с компьютером будет. Ну, пару тумбочек слева-справа. Телевизор, зеркало над камином, предполагается. Кровать здесь вот станет. Над кондиционером. Здесь тоже будет какой-то шкаф-купе, но пока еще непонятно какой.